Господь, мы просим Тебя, говори нам сегодня, учи нас, яви Твое Слово и дай, чтобы она стала живым. Господь, я молю за этих людей, которые имеют проблемы, какие-то обстоятельства в зале. Мы прославили Тебя, и мы порушили все нужды Тебе. И доверяем Тебе, я соединяюсь с ними, что Ты отвечаешь, и Ты уже ответил на всякие проблемы их. Во имя Иисуса мы запрещаем всякие неустройства, всякие проблемы. И мы постанавливаем исцеление, здоровье, прорыв, победа в жизни, в семье, на работе. Господь, пусть Твое светлое лицо просвещается на все Твои детей сегодня. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Отец, мы также молимся за этот военный конфликт в Ближнем Востоке. Мы просим Тебя, Господь, сохрани жизнь людей, чтобы минимальные потери были и среди мирных, и среди военных. Господь, дай, чтобы именно Твоя воля там осуществилась. Мы просим Тебя, Господь, сбереги особенно мирные жители, военные, сбереги жизни людей, чтобы меньше было пролито крови. Именем Иисуса. И то, ради чего Ты это допустил, Господь, пускай придет благополучие в этот регион, благополучие в жизни иракцев, благополучие в жизни всех людей, которые там. Но самое главное, Господь, принеси свободу. Свободу, чтобы они познали и могли знать Тебя, живого Бога, воскресшего, и чтобы они могли спастись и наследовать жизнь вечную, Господь. Именем Иисуса. Мы также молимся за руководство Америки. Дай им мудрость, дай им руководство, дай им разумение. Господь, чтобы они не были под влиянием сатаны, но чтобы они были под влиянием Духа Божьего. И чтобы Господь их руками осуществила только то, что Ты задумал, то, что Ты позволяешь, а не то, что они хотят, или то, что дьявол или враг хочет. Именем Иисуса Христа. Аминь. Так, пока я буду проповедовать, возможно, я буду называть какие-то проблемы, которые в зале. Если у вас женские болезни, Господь исцеляет вас, примите ваше исцеление, пока мы молились, Господь исцелил, поэтому ложите руку на себя и благодарите Господа за здоровье. Также люди, у кого есть проблема с плечом, положите руку на себя, Господь исцеляет вас. Человек, у кого головные боли тоже, Господь вас исцеляет. Люди, у кого есть псориазы или какие-то кожаные болезни, Господь тоже прикасается к вам. Проблема в ноге, в обувь, еле-еле можете одеть даже. Потому что пятка, ноги, у вас какая-то проблема там. Положите руку на себя, и пускай Господь вас исцеляет сегодня. Проблема в легких также. Вы можете положить руку на себя, и Господь исцелит вас. Вообще, чтобы у вас не было сегодня в этом зале, доверьтесь Богу, поговорите с Ним. Он есть здесь сегодня, Он Бог вездесущий. И сегодня в том числе. Он здесь, чтобы обнять нас, чтобы любить нас. У кого опухоль в голове, тоже Господь исцеляет вас. И чтобы вас не беспокоило сегодня, есть Бог на небе, который вас сюда привел, и который и думает о вас, и который хочет помочь вам. Кого еще не было, кого я еще не видел после моего возвращения из Торонто, из Канады, из Амстердама, то здравствуйте. Я уже приехал и уже был здесь в воскресенье. Но спасибо, что вы храните дом. Это, конечно, для тех, кто хранит дом, пока пастора нет, которые служат, которые помогают другим людям, которые действительно несут ответственность за Божий дом. Слава Богу. Давайте откроем нашу Библию в Матфея. Евангелие от Матфея, 16 глава, 23 стих. Матфея, 16, 23. Он же, обратившись, сказал Петру: «Отойди от меня, сатана, ты мне соблазн, потому что думаешь не о том, что Божие, но что человеческое». Серьезное место Писания, друзья. Всякий раз, когда я читал Библию и сталкивался с этим местом Писания, я думаю, это очень серьезная вещь. Что тут происходило?
Кто-то из вас знает, кто-то не знает. Расскажу предисловие. Дело в том, что тут Иисус рассказывает или рассказал своим ученикам о том, что ему придется идти на крест, что его убьют, и что он воскреснет на третий день, и, короче, он уже не будет с ними, и что ему придется покинуть этот мир. И вы, конечно, знаете, реакция учеников такая же, как ваша реакция, когда вы слышите, что пастор Санди хочет уехать с Украины. Вам-то, как никому известно, что чувствовали ученики в это время. Что же будет с нами? Все развалится? Или что с нами будет? Мы не знаем. Как это так? Пастор уедет. Вот их пастор Иисус и наш пастор с вами. Он говорил им: слушайте, Бог мне уже открыл, что уже время. То я вас предупреждал раньше. Вы думали, ну, он уже много об этом говорит, уже это не произойдет. Но сейчас он уже им конкретно говорит. Вот сейчас я уже иду, чтобы больше не вернулся. Чтобы вы больше меня не увидели, пока вы не увидите меня там, в Царстве Небесном. И, конечно же, Петр любит Иисуса. И из-за этой любви он не мог даже это допустить в своем разуме, что как это Иисус, за жизнь, что его убьют. Мы же знаем, что он чудодейственный Иисус. Мы это знаем его как человек, который способен любого убийца парализовать прямо на месте. Или даже вызвать войска небесного, чтобы любую страну даже отстранить с лица земли. Кто может его убить? Как это его убить? Причем он это и говорит нам. И, конечно, Петр говорит: Господи, что угодно сделай, чтобы тебя не убили. Не дай Бог, ты же молодой. Тебе только 33 года. Если надо, мы отдадим бой. Только чтобы тебя не убили. Тебя не убьют. А он говорит: но учитель не говорит такие вещи. Это не произойдет с тобой. И мы сделаем все, чтобы тебя не убили. И вы знаете, что Иисус сказали ему? Вот ответ Иисуса на вот это смелое, дерзновенное заявление Петра, это то, что мы сейчас только что читали в 23 стихе. Иисус говорит, смотрев на Петра, сказал: отойди от меня, сатана. Он обращается к Петру и называет его, можно сказать, сатаной. Где я провинился, Господь? Наверное, так подумал Петр. В чем я провинился? Ну, чем угодно можно меня назвать, но не сатаной же. Вообще, какое-то оскорбление. Некоторые из вас еще сатаной никто не назвал. А вы уже хотите покинуть церковь вообще. Потому что гордости так много. Самолюбие еще, ой, как хватает. Но слава Богу, месяц, когда мы освобождаемся от эгоизма. Он самый лучший ученик, самый ревностный. И Иисус так обращается к нему. Это, конечно, может вызвать любого человека, может из равновесия просто дисбаланс создать для любого человека. Даже если тебя еще не называют сатаной, но даже если ругают или делают замечания, это уже расстраивается, еще надо прийти к себе. Особенно, когда тебе делают замечания, не кто-то иной, как твой любимый учитель. Тот, перед кем ты постоянно думаешь, весь свой хорошо выглядит перфект, то есть совершенный, но безошибочный. Именно когда он замечает промах, еще и высказывает, да перед всеми еще. Ой. То знаете, как это чувствуется? Кто-то бы сказал: а я думал, что Иисус Христос любовь, и что Он любит. Теперь я знаю, что Он вообще не любит. У него нет любви. У пастора нет любви. Потому что пастор сделал замечание. Очень много таких у нас плотских верующих ходят, бродят.
по церквям. Им ничего нельзя сказать, они обижаются уже тут же. Не потому что обязательно кто-то не прав, или то, что тот неправильно что-то делали, а потому что вот они полны еще плати, полны себя. Братья и сестры, то, что важно, не то, что сделали против вас, или то, как поступили с вами, а самое важное, то, как вы реагируете на то, что сделали против вас. Вы не можете контролировать действия другого человека, но вы можете контролировать ваши действия. Вас, конечно же, Иисус сказал, вас будут обижать в этом мире. В этом мире, в котором мы находимся, написано «злой мир», и вас будут обижать. Нас, конечно, будут обижать и на работе, и в бизнесе, и партнеры, и так далее. Но если потому что тебя обижали, ты пошел и повесился. Ну, кто, слушай, дурак, ну. Тот, кто тебя обижал, тот виноват, конечно, виноват. Но кто себя живет, еще в казино ходит. А ты, которого обижали, может быть, даже ты, получается, victim, как это, жертва. Потому что никто тебя не жалел, или ты так только тебя нажалел, что ты пошел повесился. Потому что кто-то тебя обижал. Ума много, слишком много ума. Или умов. От много ума пошел повесился, потому что кто-то обидел, знаешь. Или кто-то не сказал привет. Или вот сколько я уже сделал для этой церкви, для этой организации. А мне никто не поблагодарил, значит. Ну что тебя не поблагодарили? Ну, значит, я расстроился, я обиделся, значит. Ну что ты обиделся? Ну, ни с кем не буду приветствоваться там. Ну, кто от этого мучается? Кто от этого страдает? По-моему, это только ты больше всего страдает от того. Никто же не заметил, что ты вообще никого не приветствует. Только и радуешься, что от тебя избавились. Итак, мы с вами не можем контролировать действия других людей. Но мы должны, и мы имеем власть контролировать свои действия и поступки. Вы знаете, действия других людей, за это ответственны они сами. И за последствия тоже ответственны они сами. Тот, кто вас обижает, допустим, как я сейчас только одного уже заработал себе обиду, да? Если он победится на меня, если он обидится на меня, то, конечно, не в этом проблема, что тебя кто-то обижал. Обижали, будут обижать, еще будут обижать. Это от этого, наоборот, Бог говорит железно, это будет. Так, чтобы застрахованная уверенность, что это точно будет, то есть никуда не денется. Если даже никто не обидит, то жена обидит однажды, или муж обидит, или дети обидят, но не в этом дело. Всех нас обижает. Вот, но вот что важно, как я реагирую, когда меня обижают. Что важно, как я реагирую на обиды и поступки других людей. Бог кого-то исцеляет с этой стороны, у кого какая-то проблема подмышкой у вас, подмышкой какая-то проблема там. Положите руку на себя и примите ваше исцеление. Итак, пусть человек это делает плохой. Можно кто-то из вас подойдет? Допустим, я ему служил или помогал. А как мы, люди, да? Мы ожидаем, что он отблагодарит. А он взял, оказался неблагодарным. И что он сделал? Пошел себе и меня отбросил в сторону. А я начинаю идти, говорит, что вот он такой плохой, неблагодарный, значит, я на него злой держу. Слушай, Бог говорит наоборот. Простите врагов ваших. Даже молитесь за них. Как это так? Молиться еще за него? Я что, дурак или что ли? Не в этом дело. Наоборот, когда ты будешь молиться, как Иисус говорит, тогда ты как раз умница.
Ну как это так? Ну я же не дурак, я отомщу вообще. Начнешь отомстить и попадаешь еще в хуже плитке, извините, проблемы. Начнешь отомстить и начинаешь попадаться вообще. Потому что ты пошел, дьявол тебя приманил, поймал в сеть. Он поставил сеть для тебя, чтобы ты попал в его точки зрения, в его сфере деятельности. И ты начинаешь действовать как он. Потому что обида и непрощение, это все это все для плоти. Это все не есть плоды Духа Святого. Это есть то, что делает дьявол. И те, которые служат ему. И те, которые не возрождены в этом мире. И когда мы это делаем, это значит, что мы еще служим не Богу, не Духу, не Слову Божьему слушаемся, но своей плоти. И когда я начинаю стараться ему делать зло, его никто не поймал, что он меня обманул. А когда я начинаю делать зло ему, как раз меня поймают. И получается, я сам получается виноват. За то, что я пытался ему вред сделать. И что Бог говорит нам делать? Он говорит, слушай, ты ответственный только за твои поступки. Ты ответственный перед собой и перед Богом. Если ты это сделаешь ему зло, знаешь, что обязательно зло достигнет тебе рано или поздно. Но если ты его отпустишь, благословишь и скажешь, Господь, ты все знаешь, ты все увидишь, разберись. И помоги мне вырваться. Ты все знаешь. Я его благословляю, я не держу зло на него. А тебя он не причинил зло. А тебя он не сделал плохо. Бог говорит, я не ответственен за его поступки. Его поступки, это он ответственен за его поступки. Каждый из нас, в конце концов, ответственен сами за наши с вами поступки. И он не только ответственен за свои поступки. Вы знаете, за что еще он ответственен? Я не ответственен ни за его поступки, и я не ответственен за последствия его поступок. Каждая поступка имеет последствия. И если я отреагирую на эти его поступки, значит его последствия тоже приходят на меня. Но если я буду ответственен за свои поступки, оставлю его со своими поступками, тогда он и заплатит за последствия. А если я буду стараться, то есть героем показаться, то я беру его поступки на себя, и мне придется также ответить за последствия. Но слава Богу за Петра, он оказался умным, молодцом, он не обижался на Бога. Знаете, я знаю людей, которые были в этой церкви, пришли сюда, покаялись, им так хорошо, Бог так простил их, они получили чудо от Бога, исцеление. И, допустим, могут сказать, вот, а вот пастор прошел мимо и не сказал привет, значит, я обиделся. Слушай, пастор, значит, он говорит, пастор не до меня, но пусть даже это было так. Но это не стоит того, чтобы ради этого ты потерял свое спасение. Это не стоит, чтобы ради этого ты потерял вечную жизнь. А вот куча таких людей, которые уже потеряли жизнь вечную, и сейчас дьявол так их взял в оборот, что они уже хотят вернуться, уже не получается, потому что уже стыдно, уже неудобно, и уже все, пропали, не дай Бог. Вот что значит, когда мы стараемся брать на себе ответственность или суд в свои руки. Иисус говорит, что суд от меня, или отмещение от меня. Не старайся отомстить всем. Доверься мне, что я могу отомстить тебе. И я это сделаю. Конечно, если речь идет о правовой полис, если речь идет о правовом полисе, что я имею в виду правовой полис, я имею в виду, что если речь идет о законодательной и правовой отношении между нами. Допустим, мы заключили с ним договор, и он не исполнил. Допустим, он взял у меня $1000 или жил в моей квартире, наговорил на телефоне $300 или сколько-то еще, или
my partnery po business ili что-то. И обязанность у него по правовому, по документам, по контракту. Есть требования для него, в отношении ко мне, которые он не выполняет. Я не должен сказать, потому что я верующий, значит, все, я не могу ничего делать. Нет. Потому что он должен ответить не перед тобою, но перед законом. Поэтому закон существует как балансовый, как вам сказать, как баланс, как орган балансирования взаимоотношений в обществе. Потому что если я его не подам на суд на него, и если закон его не поправит вовремя, значит он не пригоден для общества, он еще будет что-то кому-то вредить. А закон для того, чтобы в обществе урегулировать отношения нормальные между людьми. А если я не буду подавать на него на суд, или не заявлю на него, что он по положению закону должен такое делать, и он отказывается его делать, значит, я способствую его делу. Значит, я сторонник, я прикрываю его, соучастник бывает, получается. So, если я покрываю его злому делу, это значит, я даю ему возможность еще обмануть еще другого, еще третьего, еще четвертого. Потому что есть такие люди, которые сюда приходят в церковь, которые знают, что мы верующие, мы добросовестные, мы не пьем, не курим, не судимся, мы не жалуемся на людей. И они начинают этим пользоваться. Я точно знал таких случаев, когда люди приходят сюда в церковь и говорят, мы верующие, давай, одолжи мне, я знал, что ты только что продал свою квартиру. И там осталось $6000. Ты знаешь, мне нужно срочно сделку какую-то, потом я тебе еще дам лишнее. Допустим, 6000 мне дашь, а потом я 8000 тебе дам. И брат говорит, а мой брат список, какой-то, я тебе твой брат. Мы в одну церковь ходим. Какой расписка? И тут говорит, да. Тут начинаешь чувствовать вообще виноватым, что он сам не прав. Как это я могу просить? Ну, значит, я не духовный. Да, ты, конечно, не духовный. А чтобы не показаться не духовным, он тоже очень стать духовным. Хорошо, ну, я доверяю тебе, то есть. И тут собирает деньги и перекручивает, зарабатывает себе деньги, а этот на хлебе живут вместе с семьей. А потом еще он отказывается сказать кому-то в церкви, пастору или лидеру, потому что он думает, неудобно, чтобы не подумали. Чтобы не подумали, что я жалуюсь, наговариваюсь на людей. Поэтому, духовный такой. Посмотри, какой духовный. Как будто закон придумал дьявол. Кто дал закон людям? Конечно, Бог придумал закон. Бог дал закон. И если бы Бог не знал, что будет проблем, за который закон понадобится, он бы не дал. А если он дал, и даже сам Иисус сказал, я не пришел нарушить закон, а исполнить закон. Конечно, для верующих, которые нормальные, головой и сердцем нормальные, настоящие верующие, им уже закон для них уже не действует. То есть они живут по закону Божьему, который намного выше закона земной. А вот когда законы, человек никакой, не возрожденный, он верующий только на слова. Откуда ты можешь знать? Ты не можешь их различать. Ты можешь только различать людей по их поступкам. Поэтому если он не только не слушается закону Божьему, небесному, который выше земному, тогда хотя бы земной закон должен его поймать. Поэтому существуют законы. Потому что нет застраховки для закона небесного. Там долго ждать. А если есть правовой полис, есть правовое отношение, надо на него подать на суд нормально. Но, я говорю о неверующих, когда отношения бизнесовые. Но есть некоторые случаи, когда написано в Коринфянам, 6 глава, что не надо верующим подавать на суд на других верующих.
чтобы верующие не судили друг друга. И что там написано? Потому что вы, верующие, будете судить мир. Поэтому если кто-то обижает вас, и он верующий, сначала поведите его на суд другим верующим. Потому что верующий, его рассудок намного сильнее, чем рассудок мирский. Поэтому поведи его на суд другим братьям и сестрам. Но если он окажется таким, как вам сказать, непослушным, непокорным, что и даже верующий не послушает, конечно же, вы имеете право такого человека, потому что он никакой не верующий, он отрекся от веры, потому что он не пошел к брату судить его. Он достоин, чтобы его отдали, и не только правосудию, а вообще страшный суд тоже, не дай Бог. Но Петр понял золотой принцип. Когда меня обижают в повседневной жизни, когда это не такие вещи законом или с обществом, что нас обижают, я отношусь к этому благоразумно, о том, что я благословляю. Я не имею зло ни на кого, я могу только ответственен за свои поступки, потому что если я буду держать зло, а потом зло достигнет меня. Но в этом случае, спасибо, дорогой, в этом случае, когда Иисус сказал Петру, отойди от меня, сатана, это звучит резко. Это звучит жестко. Это звучит не по любви, можно сказать, если с вами на нашем языке говорим. Но на самом деле, я вам скажу, кто прав. Не Петр прав, или обижен, или жертва. Но в этом случае Иисус 100% прав. Потому что Иисус, поэтому, братья и сестры, иногда лидер или пастор может как-то жестко к нам относиться, и мы сразу начинаем его осуждать. Потому что мы думаем по человеческим рассуждениям, что не духовный человек так не может поступить. Не, он не может быть прав. Вот как Иисус сейчас. Многие даже из нас, мы даже не дотянули до 10% жесткости Иисуса. А оказывается, Иисус прав. Теперь я вам покажу почему. Два ребята сюда. Так. Ты будешь делать вот так возле меня в голове. Ну, не прикасаться, а вот просто так. Ерунду какую-то там. Шепчет голову. А ты ему шепчет голову. Сзади него. Ты тоже шепчет голову. Вот, получается, я как Иисус в этой ситуации. Кто-то не видел там. Я иду на Голгофу. Я Иисус, да? Как бы пастор. И я уже знаю, что это воля Божья для меня. Иисус шел на Голгофу. Он получил откровение об этом, что Бог его посылает туда, чтобы искупить все человечество, включая Петра и все остальных. Это было Божий таинственный или мастерский план искупления человечества. Если 7-минутно посмотреть, это как будто проигрыш. Он убил его. Сатана победил. Но в дальнейшем, если смотреть общую картину, посмотреть, то это логика Божья, это потрясающая Божья логика, Божья, но мудрость, что через эту смерть Иисус попрет смерть, и победит дьявола и искупит человечество. Вы понимаете меня, нет? Но тут, пока Иисус идет на пути, я иду исполнить свое предназначение. Я иду по прямому пути. Я иду на пути спасения человечества. А он мне говорит, не, мы тебя не дадим пройти. Не, ты туда не дойдешь. Мыслями, он мешает мыслями. Он так крутит мне голову. А я, потому что сомнение, это самый главный враг. Самое главное сражение в вашей жизни, это не физическое сражение. Вы знаете, какое сражение? Сражение мыслей. Некоторые из вас блуд никогда не совершили. Некоторые из вас никогда не совершили никакие плохие дела. Но здесь, как иногда дьявол достает. Вот самое главное сражение это здесь.
Вот почему Иисус так реагировал. Потому что если ему, это Петр, между прочим, если ему удается сеять эти сомнения в Иисусе, даже у Иисуса это проблема. Иисус не хочет допустить эти мысли. Он знает, что даже он не дойдет, если он допустит это. Поэтому что Иисус делает? Иисус понимает, что если это уже имеет такое главное и большое влияние на его мозг, то речь уже о Петре не идет. За Петром стоит кто-то, сатана сам. Поэтому он говорит, смотря на Петра, мы это сатану не видим. Но он тоже его не видит, он думает, что это его мысли. Мы часто так думаем, что это мои мысли. Это я так думаю. Но я не хочу так. Когда мысли такие навязчивые приходят к вам, возьми, то делай то. Ты не можешь контролировать, знаешь, что это сатана. И тебе нужно знать, как реагировать, как Иисус. Надо тут же говорить именем Иисуса, дьявол, отойди от меня. Причем говорить вслух. Помните, на всякие искушения, которые дьявол послал Иисусу, он ответил чем? Словом. Вы не можете победить мысли. Если мысли приходят к тебе, иди блуди, иди красть, иди зелето, и ты думаешь, ты видишь, она еще больше усиливается. Поэтому нужно победить не просто мыслями отвечать. Ты не можешь победить. Иисус всегда отвечает словом. Тебе надо слово высвободить. Именем Иисуса. Отойдет меня дьявол. То есть слово вычеркивает, находится на высшем уровне, чем мысли. И побеждает эти мысли. Тебе надо говорить. Если ты только успеваешь высказать что-нибудь, но пока ты думаешь, наверное, не буду. Ты знаешь, ты уже проиграл там. Поэтому Иисус знает, что только словом он должен высказать, чтобы победить не Петра. Но потому что не видно Петра, не видно дьявола, сатану. Но Иисус в духовном мире понял это и видит его. И говорит, смотря на Петра, говорит, отойди от меня. Но он обращается не к Петру, он обращается к тому, кто стоит за Петром в этот момент. Отойди от меня, сатана. То есть не его он ругает, а вот такое плохое, то, что стоит за ним в этот данный момент. Вы понимаете меня или нет? Иисус был прав. А если он был бы несовершенный, нервный, верующий, плоской, эгоцентричный, он бы взял это на свой адрес. Но как это так? И он мой учитель. Как это так? Он еще говорит, что он пастор, еще и спаситель. Ну, смотри, какой спаситель нашелся. Вот как мы себя наживаем грехи. Иногда нужно просто сказать, я не понимаю с его стороны, я не вижу то, что он видит. Может быть, он не прав, но слава Богу, но я его прощаю, я ответственный. Пускай он даже не прав, но он ответственный сам за свои поступки и за последствия. А вот я буду ответственный за свои поступки, правильный будет мой всегда все равно поступки. Поэтому Иисус был прав, потому что он не к нему обратился, по сути дела, а к тому, кто стоит за него, отойди от меня, сатана. Сатана отошел, и Петр остался нормальным другом с ним дальше. Теперь еще кое-что. Потому что вам не захочется уйти сейчас домой. Потому что слишком дорого пропустить то, что я сейчас скажу. Это же еще не проповедь, это еще первая часть. Вот вторая часть. Потом Иисус объясняет свои действия. В этом же стихе 23. Давайте прочтем все. Матфея 16, 23. Раз, два, три. Иисус объясняет потом, что он делал. И почему именно Петр попался. Там же было больше учеников. Петр только что Иисус похвалил Петра. 16 стихе, 18-19 стихе. Только что дал ему авторитет и власть. Но 23 уже все по-другому. Потому как попался Петр.
как попался. И очень часто так мы и попадаемся с вами. Вот, отойдет меня сатана, потому что ты, Петр, думаешь, я же вам сказал, где самое главное сражение? В мыслях. Этот Петр не выяснил, не раскусил это дело. Когда эти мысли пришли к нему, он не разобрался. И он сразу не понял, что, слушай, это уже не я думаю так. Это уже не я так говорю. Это уже не мои мысли. Это уже не мои слова. Это уже не мои. Он не разобрался. Каждый день у меня с вами, у нас с вами есть такие мысли. Каждый день. Которые дьявол навязывает нам, чтобы мы подумали, что это я так думаю. Это я так считаю. Вот, Петр не понял, что это не его мысли. Но вы внутри, когда вы верующий, духовный, вы можете это чувствовать, что это не моя позиция. Это, внутри вы чувствуете, что, наверное, так лучше. Но вот это мысли навязчивая, а внутри сердца, если послушаться сердцу, вы сможете догадаться, что нет, сердце мне говорит другое. Это всегда так. Но вот, Петр не раскусил это дело, не разобрался. Поэтому и почему он попался? Чтобы нам не попались, Иисус дал ему маленький урок. Потому что ты, Петр, думаешь не о том, что Божие, но о том, что человеческое. Серьезная вещь. Серьезная вещь. Серьезная истина. Слушайте сюда. Иисус нам тут подсказывает главнейшую, важнейшую истину. Если твоими и моими действиями будут руководиться или руководствоваться вещами, то, что человеческими мыслями, целями, воображениями, а не Божьими, мы попадаемся в руки сатаны. Потому что всякий раз, когда человек руководствуется своими действиями, как это делал Петр сейчас, руководствуясь человеческими намерениями, мотивами и мыслями, все, он попался. Допустим, Иисус по Божьим мыслям, он все делал правильно. Он шел искупить человечество. Хотя в нынешнее время неприятно, да. Он даже умрет. Это как мы с вами думаем. Слушайте сюда. Это как мы с вами думаем. Мы думаем, если смерть, значит плохо. Кто тебе сказал? Вот смерть Иисуса, значит, потому что человечество, потому что так принято всем думать. На самом деле, приобретение. Кто-то говорит, а вот, мне 35 лет, а я не вышла замуж. И думаю, что это трагедия. Забывая, что все ее ровесники, которые вышли замуж, ни одна из них не вышла удачная. Не то, что неудачная. Все проблемы, которые у них потом, последствия этого, они еще плачут до сих пор, что они вышли замуж. Еще плачут. И она сама успокаивала их. И теперь сама плачет. Почему ты думаешь, что у тебя все будет хорошо, а не как у них? Почему ты не можешь подумать, что то, что ты не вышла, это Бог тебя пожалел? Почему ты не можешь так думать? Потому что человеческие мысли говорят, что положено, значит. Я знал, что все плохо выходят, но положено. Всякий раз. Потому что положено, поэтому хотя бы я нарожу кому-то ребенка. Погуляю в сторону, хотя бы, чтобы тоже был. Хотя бы сказали, что хотя бы у меня тоже свой ребенок есть. Загуляла и заработала ребенка на стороне. А потом всю жизнь еще добавила горе горем. И промучила всю жизнь этим ребенком, который больше горе приносил, чем радости. Иногда тяжело говорить такие вещи не духовным людям. Допустим, война сейчас началась в Ираке, да? Кто знает, что война плохо? Конечно, все понимают, что война плохо.
Потому что жизнь человеческие, теряются и так далее. Но кто из вас тоже знает, что если бы не войны, никто из нас не сидел, как мы сидим сейчас. Спокойно и в мире. Потому что если бы не было Первой мировой войны, Второй мировой войны, никто бы не знал, насколько войны нужны. И если бы Советский Союз не воевал тогда, и не было бы этой войны, мы бы все были где? Порабощены, рабство. Кто его знает? Конечно, война плохо, но кто его знает? Это то, что я сказал в Вашингтоне однажды, что Бог может использовать то, что дьявол имел на зло, то, что плохое. Это война, может кто-то и погибнет, но кто его знает, может быть, через это спасение и придет вообще в арабским странам, в эту страну, и все будут еще радоваться. Я смотрел в интервью по BBC недавно, когда иракцы, которые убежали оттуда, говорят, вы, которые говорите, что не бомбить, не воевать, не вести войну против Ирака, это иракцы сами, собрались и говорят, это вы делаете зло нам. Наши родственники, они все умоляют, чтобы пришли, чтобы собрали этого Саддама побыстрее оттуда. Что они умоляют, что вы говорите, вы даже не знаете, что вы говорите. Мы все умоляем, чтобы вторгались туда. Это то же самое, как Советский Союз. Кто-то говорил, Горбачев плохой, потому что недалекие люди. Какой плохой Горбачев? Потому что колбаса стала дороже. Посмотри. Потому что мыслишь не потому, как Божьи, а по-человечески. Плохой Горбачев. Почему? А вот развалил Союз. А ты не думаешь о тех, которые приобрели страну. Ты не думаешь о тех, которые приобрели, стали депутатами, которые никогда бы не стали. Ты не думал о тех, которые получили незалежность и определенность, свое лицо, народность, самоопределение, которые никогда бы это не получили. А вот ты только за свои маленькие точки зрения, дольше твоего носа не можешь думать. Потому что эгоизм мешает. Тебе невыгодно, значит плохо. Но эти вещи нельзя говорить публично. Потому что обвинят, скажут, что человек ненормальный. Они скажут, что это я уже ненормальный. Так и сказали тут. Когда я по поводу Ирака вот сказал, один слушал, говорит, что Sunday, значит, благословил Буша, чтобы принести детей Ирака на жертву своим богам. Потому что люди не понимают духовные вещи. Люди слишком ограничены и слишком человеческие, слишком плоские в своей... Это самое. Ты поел по колбасу при Брежневе. И уже вот сейчас готовят на похороны. А ты не подумал, как твои правнуки и дети будут есть, какой колбасу они будут есть, когда тебя уже похоронят. Колбаса так вкусная. Привет, дорогой. Молиться надо Горбачеву. Потому что если бы не он, мы с вами бы здесь не сидели. А это значит, мы бы не были спасены навечно. Мы бы попали в ад, как и Ленин, как и Сталин. Не дай Бог. Конечно, слава Богу, что есть ад. Такие ребята, как Ленин и Сталин, они должны куда-то же надо их отправить на конце концов. Но только, слава Богу, мы с вами не должны. Это было бы плохо, если мы туда попали бы с ними. Вот почему Горбачев такие нужны. Чтобы дать нам знать, что есть другой выход. Что есть свобода, что есть искупление. Это было бы так обидно, что мы никого, миллионы не уничтожали. Не то, что миллионы, даже ни одного не уничтожали. Что мы попадем в одно то же самое место, как те же Гитлеры и Сталины, которые уничтожали миллионы. Вот почему Бог принес нам свободу, справедливость, спасение. А вы говорите, он плохой, потому что колбаса подорожала. Ну, посмотри. Слушайте, всякий раз, когда вы начинаете думать не о том, что Божие, но о том, что человеческое. А что такое человеческое? Потому что вот так принято. Вот принято, что если мне 20 лет, я должен иметь парня, значит, или девушку. И начинает встречаться направо-налево. И все, разбило твое сердце, и начинает все мужчины ненавидеть после того.
Потому что сказали люблю, а потом выяснилось, что не люблю, а просто хочу пользоваться и все. Сказали, надо выйти замуж, и все, закрыл себя в комнату за каким-то маньяком, вышел замуж и говорит, что надо жить, потому что всем надо выйти замуж. Некоторые вот так мучаются всю жизнь, потому что вот так принято. А я вам скажу еще некоторые вещи, которые так принято, выше круга, у вас волосы дымом станут. Потому что я с одной женщиной разговаривал, и она говорила, пока мы были бедны с мужем, все было хорошо, пока он работал станкистом на заводе. Но как только что он заработал гроши, и уже пришел, но пока еще нормально заработал ничего. Но как только что он уже начал несколько миллионов и так далее, все беда началась. А какая беда? Это наоборот должно быть хорошо. Он говорит, нет, потому что друзья и компании, в которые он попал, невозможно, чтобы на баню ходил с женой. Это оскорбление. Значит, он не современный, он не катается в это общество. Надо обязательно с любовницей ходить. И она мне рассказывает. Я знал, что он секретарша ходит, но что поделать. Слава Богу, что я секретарша. Не другие, они меняют каждую неделю. Или они групповую делают. И она плачет. И все плачут. И он тоже знает, что плохо, но не может. Потому что в этой круге их считается человеческое. Вот. Если ты не имеешь любовницу, или это самое, значит, не солидно. То есть ты не можешь, потому что заработать деньги, попав в группу. Еще похуже вещи можно рассказать. То есть, когда человек начинает думать, что человеческое, все, хана, дьявол, все, просто сети дьявола конкретно. Почему Бог, Иисус тут объясняет как бы Петру, почему он попался в эту удочку. Он говорит, ты попал только по одной причине. Ты стал думать не о том, что Божье, чтобы Бога прославить, что угодно Богу, как Бог говорит. И то же самое в бизнесе, то же самое в политике, то же самое во все отрасли нашей жизни. Братья и сестры, там, где ты работаешь, там, где ты служишь, Бог тебя там поставит специально, чтобы Его царство прославить, чтобы ты принес Его славу туда. И если ты начинаешь работать, и твои действия начинают быть движимыми человеческими местами, а я с одними общался, которые ходят со мной, тут ходят ко мне разные депутаты, и они говорят, а кто у вас там ходит? Сколько он стоит? Это стоит 10 миллионов. Это стоит 50 миллионов. Это стоит вообще 500 тысяч. Это только 2 миллиона стоит. А я говорю, что стоит? Что вообще говорю? Оказывается, они людей так оценивают. В их круга. Он говорит, что я говорю, почему именно ему 5 миллионов стоит? А потому что все его деньги и все фирмы не больше 5 миллионов, значит он никто. А это 10 миллионов, он тоже никто. То есть они начинают считать людей, потому сколько он зарабатывает. И из-за этого они занимаются бизнесом. То есть Библия говорит, если ты начинаешь думать не то, что Божье, а то, что человеческое, все, попался. Значит, то, что их уже двигает, это чтобы по дороге стоит. То, что человеческое, оно полностью человеческое. Если человек занимается политикой или зарабатывает деньги, только чтобы показаться, вот, я тоже что-то стою, все, ты уже пропал давно. А я понимаю их, потому что этот человек мне начал говорить, но пока я с вами не встретился, а что, ради чего еще жить? Уже все, что надо еще? Все уже есть, но надо уже жить ради, позиции, больше силы. Значит, ты заработал какую-то силу, а есть еще сильнее, значит, мало, значит, надо еще больше. А я говорю, вот, Бог вам дает все то, что у вас есть. Только чтобы ради Него. Есть два варианта. Либо все твои мотивы, все твои действия двигаются Божьими намерениями. Либо ты двигаешься полностью твоими поступками, Божьими намерениями. Либо ты двигаешься человеческими намерениями. А он говорит, а за что жить еще? Я не понимаю. Потому что Бог вам дал жизнь вообще. А если он придет завтра, Бог придет и скажет, слушай, Сережа, хана тебе все. Она не лечит, да?
Да, собирают твою жизнь. Я тебе дал 55 лет. Ты прогулял все. Ты вообще так и не дошел до смысла жизни. Ты так и не понял, за что вообще я тебе дал жизнь. И за что я тебе дал этот талант. За что я тебе дал эти способности. Ты все прогулял, прожигал. Поэтому смерть или паралич. И человек пропал. Он говорит, я тоже об этом постоянно думаю. Неужели я на этом тоже и закончу все? Неужели я, не дай Бог, что-то случится? Потому что каждому человеку, которому Бог дает смысл жизнь, или жизнь вообще, или какой-то талант, или какие-то ресурсы, Бог дает только сугубо, чтобы мы могли все, чем Он нас благословил, использовать на то, чтобы возвеличивать Его имя, чтобы прославить Его, и чтобы принести познание о Нем, ту сферу жизни, куда Он нас поместил. И чтобы мы распространили благоухание о Нем. И это благая цель должна двигать нами. Вот эта цель, что я хочу зарабатывать как можно больше, чтобы принести славу Божию людям, чтобы сделать людям счастливыми, чтобы принести благоухание Божие, чтобы сделать, чтобы люди познали, что есть рай и есть ад, в конце концов. И рай, который нужно наследовать, и ад, который нужно отвергнуть. Есть, я двигаюсь Божьими. Написано, ты думай либо то, что Божие, либо то, что человеческое. А если ты начинаешь только думать о том, что человеческое, а вот я хочу стать крутым, чтобы потом кого-то переубедил, или кого-то конкуренция, или чтобы покрасивее жить. Значит, все. Сатана вот уже все поймал. Поэтому с каждому из нас нужно покаяться. Чтобы Бог мог, Иисус мог обратиться к этой сатане, который за нами всеми стоял, и выгнать его сзади нас, чтобы мы могли стать свободными, и чтобы мы могли начинать яркости ума, начинать видеть мир по-другому, чтобы наши глаза могли вообще-то прозриться, чтобы мы могли прозриться и начинать видеть по-другому вообще мир, вообще жизнь. Кто заметил, что когда он покаялся, что такое впечатление, что ты был вообще слепым до того. А потом глаза открылись, где я был вообще, как я жил. Это точно со мной так было. Со всеми, правда? Конечно, со всеми. Потому что Иисус уже, когда мы каялись, Он обращается к этому сатане, а сатана не может устоять Иисусу. Он уходит, и твои глаза открываются. А чем я занимался вообще раньше? Как я мог так жить? Вот почему, пока Бог, или через молитву кого-то, или через помощь покаяния, или через что дьявол этого не отпустит человека, никто и не может прийти к Богу. Ты можешь ему объяснить все, ты можешь рассказать ему, он все говорит, да. Но он не может, он не понимает, что ты говоришь. Пока он не примет Иисуса, вот так, пока Бог не обратится к этой сатане и не скажет ему выйти, он говорит, он ничего не понимает. И ты думаешь, почему они не понимают? А потому что дьявол уже все, человек в клетке, человек, в сети сатаны. Но, самое страшное в том, что мы можем вот так прийти к Богу. И сатана, который уже был выгнан, будет возвращаться. Потому что Петр, он же уже не служил сатане. Он же уже следовал за Иисусом. Вот каждый день вот так, каждый из нас должен устоять свою свободу. Каждый день. Потому что каждый день будет мысли, здесь будет сражение, постоянно у нас все, который тебя толкает, либо на то компромисс. Ты знаешь, что ты идешь на компромисс. Но ты думаешь, все так делают. Вот если ты пойдешь путем человеческим, попадаешь. Поэтому не важно, сколько ты уже был верующим. Самое главное, чтобы каждый день принимать решение. Нет, все равно жить для него, все равно прославить его, все равно выбирать, подчиняться ему, побеждать. И через какое окно дьявол входит, то, что нам выгодно, эгоцентричность, то, что не. И когда, это же легче всегда, пути человеческие всегда легче. И через это
Дьявол всегда достает нас. Но если мы можем говорить, нет, даже если это неудобно на какое-то время, но я знаю, что в конечном итоге все равно вот это есть путь правильный, тогда Бог может довести нас до победы. Но слушай, у нас все с вами будут моменты, когда мы промахнутся. Будут такие ситуации. И когда мы будем неправильные решения, какие-то моменты принимать. Будут такие моменты, когда мы будем неправильный путь иногда идти. Но слушай, не в этом дело. Дело в том, чтобы ты мог очнуться, каяться и вернуться в правильную дорогу. Вовремя, потому что праведник семежды упадет, но станет и еще будет праведник. Но если ты не способен исправиться и каяться в своей ошибке, даже сам перед Богом, и идти правильным путем, дьявол тебя вот так будет все опять сделать рабом. Отойди от меня, сатана. Потому что Бог понимает, Иисус, что не Петр, не сам человек виноват, а вот кто ответственен за эти мысли его. Сатана, который стоит за ним. Отойди от меня, сатана. Ибо ты думаешь не о том, он уже Петру говорит, Петр, вот почему ты попался. Ты думаешь не о чем, что Божье, а о чем, что человеческое. Вот о чем ты часто думаешь? Что часто руководствует наши с вами действия? О том, что Божье, или о том, что человеческое? Давайте преклоним голову. Скажите Богу, Господь, прости. Я вижу, где я не прав, где мои ошибки, где мои грехи. Давайте все закройте глаза. Отдадите себе руки Божьи, чтобы Он помог вам быть таким, каким нужно быть. Чтобы Он простил и чтобы Он помогал нам принимать правильные решения. То, что не человеческое, а то, что Божье. Отдай свои пути Богу сегодня. Давайте отдадим свои пути Господу. Чтобы Он руководил нашим путем. Нашими путями, нашими действиями. Чтобы Его мудрость руководила нам. Знаете, что все сражения происходят в голове. Отдадите свой разум Господу, чтобы Он руководил вами, вашим разумом. В бизнесе, в семье, чтобы Его мудрость руководила нами всеми. Во все наши поступки и дела, пускай Его мудрость руководствует нами. Какие ваши цели в жизни, какие ваши стремления, чем они были поставлены, чтобы угодить человеку или Богу. Давайте все будем анализировать свои цели в жизни, чтобы это были Божьи цели. Многие из нас, мы живем в обидах. Кто-то обижен на кого-то, кто-то злой на кого-то, потому что мы думаем, что это не ответственность за поступки эти. Слушай, мы с вами не ответственны за чужие поступки, за поступки чужого человека. Пускай они сами будут ответственны за свои поступки, а мы должны быть ответственны за наши поступки. Давайте поговорим с Господом, что Господь, я прощаю все. Я не хочу смотреть на то, как другие поступают. Я хочу смотреть лучше за собой. Никогда не суди других людей, чтобы вам не быть судимым. Ты не ответственный за их поступки. Если ты начнешь судить, значит ты берешь на них на себе ответственность их не тоже. Значит ты сам будешь судимым. Там еще чудный Бог, правда ли? То благодарим Богу за это слово. О, Господь, дай нам победу над эго, над своего я, над желанием угодить себе, людям. Дай нам полную победу в этом направлении, Господь. Дай нам быть сфокусированы на Твои цели для нас, на Твои направления для нас, на Божие, Господь, во всех наших действиях.
И, Господь, дай нам разумение прощать людей. И понимать, что это не они виноваты, это дьявол, который стоит за ними. И чтобы, Господь, мы могли смотреть и обсуждать не поступки чужих людей, а свои поступки, а свои отношения. Господь, помоги нам, Господь, смотреть больше за собой, больше, чем за других людей, за другими людьми. Слава Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь. Также я благословляю моих братьев и сестер. Мы благословляем всех, кто здесь сегодня. Чтобы, Господь, Твоя рука пришла над всеми нами, над всеми нами. Чтобы Ты руководил нами, Господь. Чтобы Твоя рука и сила споспешествовала нам. Во все наши дела на этой неделе, выходные, Господь, защити Твоих детей. И приведи нас опять в воскресенье, завтра и в воскресенье, чтобы мы могли веселиться и радоваться перед Тобой. Будь прославлен, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: